Внимание, вопрос. Какие 2 из 3 чайников являются настоящими? Давайте посмотрим правильный ответ. С помощью приложения «Цифровая копия» мы помещаем трехмерный объект на любую поверхность. И это дополненная реальность. Посмотрите, насколько фотореалистично он смотрится. А наша команда создает каталоги данных объектов для вас. Любая продукция в дополненной реальности – это телепорт для ваших товаров. У клиента еще до покупки. Скачивайте наше приложение. С вами «Цифровая копия».